Я критиковал вчера в Каполесе, в которое вложены концерном АТБ Маркет миллион, миллиар, миллионы долларов, десятки миллионов. Они играли с допотопной командой с Венгрии и ну, вообще не умеют играть. У меня есть опыт. Я смотрю футбол с, с 1982 года. Ну так, профессионально. На дворовом уровне хорошо играл. Ну, будет смеяться, на не Ну, Кроме этого, я вел 15 чемпионов мира по футболу, и один из них был лучший игрок среди молодежи в мире, для золотой бусы и золотого мяча Доминика Диях. Я был его агентом, профессионалом. Поэтому у меня свой вкус, и, ну и моим партнером был <клес> шеф-скаут, зам Даниэля Ария Брайды, ФК Миланда, Марка так, ну что, поехали, будем разбирать это говно. Ганьба, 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 ганьба. Я когда сидел на матче Днепр-Динамо Киев, Динамо -Киев приехали вот эти, ну модные Шева, Ребров и Суркисы братья. Андрей в этом видео стоял с ними возле разминочного зала на Метеоре. Ну, там, где всегда Днепр разминался. И в Динамо Киев ничего не могли сделать с Днепром. Но судья, судьи же всегда были под Киевом. Мне как Саба говорил, ну, э -э, братьям всегда судьи нарисуют э -э, пенальти. И поставили пенальти ворота Днепра и забил Ребров. И мы потом 70 минут кричали, что судья неправильной ориентации. Да, и так есть стадион. И было много. Ну, сколько там на Метеоре? 29 тысяч, по-моему, было. И мы это говорили, и это он слушал, да. Стадион оштрафовали, но мы получили огромное удовольствие. Ну, вчера такое удовольствие я получил от ФК Полеса и ФК Шахтер. Говнище! Это команды, которые стремятся быть похожими на ФК Динамо Суркис. Я такого говна давно не видел. Господи. Начну я с этого полезя. Это бы маркету, деду, раз ты влез, вы или вы, этот человек уже в возрасте, вы, если вы влезли в этот бизнес, модня случайно будет смотреть, так наймите чудаков, которые шарят, таких как я, например. За бабки. мы вам настроим нормально команду. У вас там куча этих не, ну, косоглазых. И что там? Что они играют? Вот что они играли, то они пытаются вот этих коллег обучить играть. Где ваш вот гуцуляк? Где вот эти ваши сарапии, которые хвалят эти цыганки? Не слушайте никогда цыганников и вот этих анусатеров в вот елки Ёлки-палки. Ну вы видели, что они вчера мочили? Я уже плевался и семочки начал ускать на старости лет. Но мне надо. Вот хвалят эту пару без скоросарапии. Да не смешите, в что они играют. Этого Кравченко на Бровке, Крушинского. Ну, говнища, Они когда выезжают с УПЛ, то сказка заканчивается. Они, эта карета превращается в тыкву. Всегда. Начали более-менее так еще внятно, даже три момента было у этого Филиппова многострадального и вот этот, что не нужен киевлянам, которые его выгнали, Андреевский. Даже киевляне, если киевляне уже избавились от Андреевского, то это уже говно. Андреевского уровня это кудровка. Все. Извините, кудровка, но вы еще не заслужили, чтобы я вам вешал авансы. В говнолиге вот это для кудровки только подходит этот Андреевский. Ну тебя вывели один в один, да слева кидай в дальний угол на троечку. Куда ты там его убираешь, этот мяч? Ну, Филиппо, в принципе, более-менее пробил, но более-менее не забил. Ну, а потом начался этот, этот жах. Я наш Саба, 39-я минута. Потом еще два момента было. Вратарь потянул, дай бог ему здоровья, этому Волынцю. Потом Барнатот быстро забил из-под этого Сарапия, будь он неладный. Так играли просто, как и одни и другие лени. Это возрастная команда, медиалига, это я зову Пакш, Пакш, хосай. На 40 метров вынос. Вот этот наш Кравченко гуляет вечно, мухово, мимо него все летает. Левый хав спокойно принимает мяч, начинает делать игру. Хорошо, что там вот этот у венгров Зеке, Зеке и еще там пару чуваков. Ну, было момента три убойных. Счет мог быть вчера, так честно, по игре 7-2 в пользу Пакша. 7-2. Распускайте по заканчивайте этот проект. У вас лучше всего в вот этой марке Вот у вас сейчас мед хороший появился в магазине. Потом мне квас ваш нравится. У вас хорошие товары сейчас появились, своя линия. Закрывайте тему футбола, это оно не работает, оно не ваше. Ну не ваше это. Ну вот такое говно содержать зачем? Этот ротан для чего он создан? Ну как игрок более-менее был, ну как тренер, ну что он играет? У него такая же самая Александрия была. Это ж не чемпионат, это, это ну, просто люди играют, показывают, что в Украине есть жизнь во время войны. Все. Это не УПЛ никакое. Я э, делаю камин-аут. Если шахтер проиграет сервету в Лигу Конференции, я в украинский футбол не буду смотреть год. Ухожу в, в Целибат. Такая дичь. А такого одна уже давно не помню. И вот это сейчас будет цыганок там тошнить, послушай его. Я их обожаю, этих непуганных идиотов. И вот скоб там послушаю. Они же хвалят всех. Вот этих очеретек, вот этих бондарей, матвиенок. А, а этот, а по вышла на АФК Фиорентина. Я вообще не знаю, сколько они, 17 пропустят за твои. Я мечтал там 0010. Вот я фантазер. Есть такая песня. Фантазер, ты меня называла. Фантазер, только этого мало. Так, Лига Европы. Господи. Я такого дна еще не видел никогда. Потому что в шахтере нулевая селекция. И, а по это вообще это, это продуктовый магазин. Уберите этого палки, он вообще не тебе без тямы. Этого афериста сырну. На что она там надо? Кого она накупила? За такие деньги? Этот же выделяет деньги. Он же дает на игроков по 17-18 миллионов. Что вы накупили? Они в чемпионате Украины против эпицентра мучаются, не, не знают, как скрывать оборону. Потому что они на пляже играли. Капакабана. Там телочки вот это с сиськами такими. Это. И вот этих с пляжа привезли. сан паулу Яке Сан-Пау? <связь> Пляж сан паула а -а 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 Ну это нужный турнир. Я за Лигу конференции. Но эти все левые команды, типа, АТБ Маркета должны там играть. Позорить Украину.